Вот так вот интересно чихает крольчиха. Я как бы словил такой момент, вот когда это происходило. И вызвано это было тем, что ей в нос попала пыль от травы. Что она так вот зачихалась, прям как больная, в общем. Ну, на самом деле она здоровая, вот у нее крольчата, она их кормит, им по 30 дней уже. Через 2 недельки я их отсажу, сделаю вакцинацию. Ну, в общем, это видео о том, как чихает крольчиха, как чихает здоровая крольчиха.